Смахиваешь, Оп, она уже по 45 градусов. Uh -huh. Все. Понял? Да. Uh -huh. Вот, делаешь живот. Раз, смотришь сколько время, сюда смотреть не надо. Смотреть uh -huh. надо вперед, куда ты едешь, чтобы не врезаться в теплую какую-нибудь, на гидроцикле. и видеть время. Uh -huh. Ты вот раз взмахнул. Теперь эта рука вот так. Это прямая опускается в воду. Вещи развернуты в эту сторону, видишь? Mm -hmm. Делаю грибок. Раз до бедра. Опять, я вижу время на этой руке. Мне часы Вижу, как челка купается. Теперь я должен эту. Видишь, эту я держу на месте. Как вроде привязанную на веревке к небу. Она не опускается. Я этой рукой делаю узма. Оп. Видишь, у меня же рука под 45 градусов, локоть на уровне плеча. Получается, вот сделал грибок. смахнул, Опа, это опускается на грибок. Видишь, она прямая. Не согнутая, а прямая. Опять сделал грибок за счет разворот плечи. Опять, эту руку не опускаешь. уровне ба, держишь кулачок. Видишь, сколько времени. Делаешь взмах. Вот лопатка. Выходит свободно. Оп, взмахнул. А за счет того, что плечи развернуты, тебе только остается опустить ручку вниз, вставить в него. Опять корпусом. Раз. Махнул. Запоминаете? Махнул. Угу, по разделению угу, угу. медленно по разделению. Раз. Раз. раз Опустил. Три. То есть четыре, четыре, фазы, да? Ставил. Грибанул. Махнул. Я делаю когда я вот это взмахиваю, я одновременно уже, видишь, опускаю эту лопатку. Ага. Сейчас вот она идет. Раз, она взмахнула, она уже у меня все, уже готова на грибок. Ага. Постолько опустил чуть-чуть. И опять корпусом грибом. Ага. Дальше. Лопатку. Вот я сделал грибок. Если вот так вот ровно будешь смахивать. Посмотри на лопатку в принципе. Вот она по вот, таким вот. Это неправильно. Если повернешь вот так лопатку, будешь вот так взмахивать, Видишь, я вот, проект движения. Это неправильно. А правильно, когда вот, вот так вот сюда повернут лопатку. Сейчас грибок, посмотри, вот траектория. Ты делал прямо вел. А теперь в этой точке туда игру забирать ты должен руками вот такой поворот поверни сюда а подворот правой рукой или левой двумя ага. подвернул чуть-чуть угу. и когда ты делаешь смах видишь как лопатка стоит и вот так и вот так а вот так она стоит вот туда видишь вот при, при такой лопатке когда ты сделал грибок и делаешь Взмах рукой, твое весло, по законам физики, смотри мне в глаза, я смотрю тебя не вижу Раз, раз, весло вылетает из воды. Вы прыгиваете просто с огромной Ну от, от потока. Поток, поток давит сюда, давление на грибок сюда, а потом так его выдавливает из воды. Ты только чуть-чуть вот так рукой дерни. Вот этот смак сделай, а угол держи, вот это. Только ты его так вот взмахнешь, весло с бешеной скоростью вылетает из воды. А пока оно с бешеной скоростью вылетает из воды, оно тянет твою руку вверх. У тебя вся спина в этот момент расслаблена, отдыхает, рука как кисель, она отдыхает. Потому что ее эту руку вверх... Подними руку, тяжелая рука, весит 2-3 килограмма. Поднимаешь руку, напрягаешь мышцы спины. А тут тебя весло тянет твою руку вверх, и она в этот момент, и спина твоя отдыхает, запомни. Слабливая. Это весло только поддерживает весло. Толкать верхней рукой не нужно. Тянем нижнюю. Это просто двумя пальчиками могу держать, Я не, не толкаю. А это я так... Это, ну, корпусом с разворотом печи. И взмахнул. Она вылетела вверх. Тебе же только остается вот, повернуть лопатки, опять опустить, опять грибанул. Верхнюю руку не опускай. Повторяю пять раз подряд, Смотришь на часы на барышни. Опять взмахнул. Опустил. Взмахнул. Видишь, угол. угол. Главное вот этот угол делать. Все градусов. Понял? На воде почувствуй. Раз, 45 градусов. кистями чуть-чуть, видишь? Кисти должны у спортсмены. Вот так гнуться вот все стоит. Когда ты делаешь рыбалку, кисть прямая, видишь, прямая. На кисть тянем, а потом при взмахе... Ты смотри сюда. Вот. При... Кисть прямая, а когда взмах делаем, кисть... Вот, кисть чуть-чуть. Вперед. Понял? руками. Раз мы вернули. И И твое весло все время тянет то эту руку, то эту тянет вверх. Эту тянет вверх. И ты едешь, все время расслабляешься. Угу. У тебя только усилие, это вот в начале грибка, чтобы протянуть вперед лопатку. А это усилие мы за счет корпуса делаем. Раз, дрова пили, помнишь, мы с тобой? Да, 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 Плечами работаем. Раз, корпусом. Чтобы не было такого, смотри, плечи на месте, а ты одними ручками, так ты много не проедешь. А когда ты корпусом, ты дальше ухватишь и всем корпусом протянул, да еще и взмахнул. Понял? Mm -hmm. Теория я тебе рассказал. Ясно.